048-652. Третья программа. Они просто скидки, я ему пообещал, что сделаем скидки. Что там на стенку? Да, да. Вот что я люблю делать. Let's move. Давай, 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 давай. Нормально, нормально. Вау, вау. Ран, побежи, ран. Ран, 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 ран. Вау!感觉就是有点哇，特别爽，我特别现在想跳伞，看看看看这边，看看这边，哎，这是在格鲁吉亚2017年的11假期，这是我的教练，哎，臭气。
真的是没想到。哎呀，就是这个，哇，呜。Very cold. 啊，
Oh, it's very cold. Дима, худого вибрав, тобі прийдеться тосто. Давай, давай, давай. Я вже нічого не казав тобі.